Говорите. Так, сегодня 25 мая 2012 года. Я встречаю коалиции. гражданин Украины. Пришел на третий погрузку. Для сдачи документов и получения загранпаспорта. Ну все, пойдете? Кабинет находится на втором этаже, седьмой, да. где паспортный инспектор. Какой Здесь? Я не знаю, если там табличка какая-то будет, его снимем. Итак, вот седьмой кабинет, где оформляется заграничная паспорта граждан Украины. Mm -hmm. Инспектор короче, Татьяна Виталина. А мы к кому идем? А, мы идем к Лугиной Ирине Викторовне. Вот ее должность. Все, он снял. Идемте. Заходите. Добрый день. Я уже был у вас в прошлый раз. Вы видите, пожалуйста, камеру. Я не буду разговаривать. Нет, вы не имеете права да. А вы не имеете права сказать. Полный правильный не Полный Да. Вы не знаете, как Вы ждете от нас ответа, правильно? Я решил дать документы. А теперь Ответ придет, вы его потом посмотрите. Мы посмотрим. Я могу вам даже показать. Документы. Да, мы пришли для того, чтобы сдать документы человеку. Вот я, хочу дать документы, и вы скажете, какой пакет должен быть документ. Ну, нам сейчас, и мы будем сдавать вслед за вашими словами один за другим документ. Я не буду, пока вы будете. Которые необходимы. Вы имеете я, хочу, я буду разговаривать с вами. При камере разговаривать не буду. Мы его законные представители, мы с ним находимся. Покажите мне ума, вы можете вы законные представители. А это заявительный порядок, он не называет я. нас мы... своими представителями. Я выхожу, делайте что хотите. -то. То есть вы отказываетесь принимать заявление, он правильно вас понял? Нет, сам не выгоняю. То есть вы вот инспектор на... выгнан. Как я, я зовут? Да. Ирина. На... Она отказалась с ним общаться и я выходит. Общаться. В неизвестном направлении. Выхожу. Пожалуйста, покажите, какие документы были подготовлены для оборудования. Да, давайте Мы посмотрим. Все, да. Документы. А вот, короче. Туда. Значит, заявление анкета. Давайте. Вот. Так, куда можно? Значит, заявление анкета. Установлено вот, образца. Квитанция в оплате. Квитанция оплата оплате госпошлины. Да. Квитанция в оплате госпошлины. Да. Значит, дальше, дальше, дальше. Две, две фотографии. Две фотографии, фотографии 3,5 на 4,5 да, сантиметра. Да. Удостоверение участника боевых действий. Копия. Копия. О, оригинал, оригинал. Оригинал, Это оригинал. Оригинал везде да. вот здесь. Да. Вот оригинал. Вот оригинал. Так. Все. Оригинал. И паспорт. оригинал паспорта. Поставкой, угу. да. Вот, эти документы были приготовлены для того, чтобы сдать их для оформления заграничного паспорта. Но инспектор отказалась их принимать и ушла из да, кабинета видим, в неизвестном направлении. Да. да, вот мы находимся в седьмом кабинете на втором этаже. Да. Сектор гражданства, миграции, регистрации физических лиц и э, в патрийского городского отдела Главного управления Министерства внутренних дел Украины в автономной республике Крым. Так, ну что? Действие инспектора очень понятны, потому что она да, обязана она выслушать, да? И принять документы. Подождем ее или подойдем к ее колоску? Немножко подождем. Значит, она ушла она мотивирует чем? Тем, что мы не имеем права ее снимать. Правильно? Да. Совершенно незаконное основание. А девушка как надолго она ушла, инспектор? Ну, рабочий день еще не Да, рабочий день, очереди. Даже А сейчас на сколько времени давайте посмотрим. Чтобы было зафиксировано, что инспектор покинул свое место в рабочем. 16.37, да? Вы не возражаете, девушка. Сейчас 16.37, да? Не возражаете. Отлично. <соединяем> ну, подождем. Кстати, будут хранятся персональные данные, которые может увидеть любой человек, что является нарушением закона о защите персональных данных, о чем соответствующее заявление будет подано против инспектора Лыгиной. Какие еще нарушения на могут быть зафиксированы? Самое грубое нарушение, что она вышла с и отказалась общаться это с гражданами Украины. Которые... Это, это, какие ну, какие данные, на ну, это и грубое нарушение закона о защите персональных данных. Подадим соответствующее заявление и инспектор будет привлечен к ответственности. Так, ну каковы наши дальнейшие действия? Мы подойдем к ее начальнику и попросим объяснить, да. почему инспектор удалился со, со своего рабочего места. Ну, раз ее нет, и начальника по Пойдем. Ну, пойдемте. Там, возможно, еще какая-то очередь есть. Сейчас подведем. Один, наверное, на может быть. Я, честно говоря, не ожидал. Я думал, что для нее это не будет таким принципиальным моментом, Может, что мы снимаем. Я думал, что она все-таки будет отказывать уже на уровне документов. Мы, мы напрасно идем, нам нужно, было, нужно ждать там, чтобы она сюда пришла с ним. Она, она пока мы там, она не придет. Да? А смысл какой? Да. Сейчас мы подойдем к начальнику, если там он не решит этот вопрос, у него большая очередь к нему, то мы вернемся и подождем там ее прихода. Если она будет два часа прогуливать свою работу, то это вообще очень грубое нарушение. Подойдемте. Вот здесь рабочий кабинет начальника этого заведения Курносенко Эдуард Валерьевич. Подполковник милиции, начальник сектора гражданской миграции и регистрации физических лиц. Вот здесь висит очень интересное объявление о том, что в пляжной спортивной одежде шорты в их прием не производится. Mm -hmm. Что, конечно, является тоже нарушением закона, так как никакой дресс-код не установлен для граждан Украины. Заходите. Я отключу ненадолго, хорошо? Я да. отключу ненадолго.